Кожен про нього знає і звертається до нього як за панацеєю. Аптека на Херсонщині, фармакологічна галузь досить розвинена, а аптечна мережа є навіть у найвіддалених районах нашого краю. Однак комунальних аптек з доступними цінами на медпрепарати в регіоні не вистачає. Знає про це і обласне керівництво, тож нині докладає максимум зусиль, аби лікарські засоби були доступні усім верствам населення. Роботи іменно цією отраслю по тому, чтобы привести в соответствие цены на лекарственные препараты с тем, чтобы они не были дороже, чем продаются в зарубежных странах. И вот сегодня эта главная задача и стоит. Сфера охорони здоров'я зараз на стадії активного реформування певної реорганізації зазнає і фармація на Херсонщині. Нині реалізовується новий проект за ініціативи президента України, який спрямований на лікування хворих з гіпертонічною хворобою. Кожен третій житель нашої області болен гіпертонічною хворобою, Поэтому з 1 іюня уже этот проект вступил в силу. С 1 июня сформированы новые пониженные цены на эти препараты. Систематизирована работа по предоставлению значит, выписанных направлений бланков в медицине для больных, я имею в виду рецепты. Вот и э, второй этап будет идти к концу года. Это определенная... компенсація за удішевлення і що препаратів для тих людей, яким це необхідно. у день працівника фармакологічної галузі згадують і всі досягнення, яких вдалося досягти у цій сфері останніми роками. Пишаються в області і новою лабораторією. В этом году ми запустили мощнішу лабораторію, одну із шести на території нашої країни. Ми привлекли так сказати державні средства в нашу область. А це більше 6,5 мільйонів. Лабораторія акредитірована, сертифіцирована, качественно будуть проводитися аналізи лікарственних средств, і жителі нашої області будуть соответственно користуватися качественними медикаментами. Нагороди, почесні грамоти, квіти, теплих слів привітань для фармацевтів. Цього дня прозвучало чимало людей в білих халатах, вічних охоронців. Нашого здоров'я від щирого серця вітає заступник губернатора В'ячеслав Білий і той, хто не щоток, знає про усі труднощі професії медика. Ми повертаємося до нашої розмови. Отже, ще одна проблема: люди скаржаться на те, що в аптеках дуже багато підробок. Чи допоможе ця лабораторія, про яку йшлося в сюжеті, подолати цю проблему, якось відстежувати, що насправді ми купуємо? Ну, во-первых, эта лаборатория действительно поможет нам заняться качеством препаратов. Но я скажу, что и президент дал задание уже сейчас. Ужесточены лицензионные условия и контроль за лекарствами. Я думаю, в этом отношении у нас порядок будет наводиться серьезно. Потому что это действительно очень возмущает людей. У нас лишається небагато часу, але хочеться ще згадати про події, які будуть невдовзі в області. Я маю на увазі той форум земляцтва, який планується на жовтень місяць. Хто має приїхати із видатних людей, які вийшли з Херсона та області, і що ми можемо вже показати тим людям, які свого часу прославили Херсонщину на різних рівнях? Вы знаете, вот действительно, вот мне сейчас Николаем Михайловичем поручено заниматься именно этим форумом конкретно. Я хочу сказать, что это была инициатива именно Николая Михайловича Костяка и Николая Петровича Рожко, президента нашего землячества. Я думаю, просто вот и Николай Михайлович, и Николай Петрович, вот они действительно люди так сердцем, душой, воспитаны так. И я вот знаю, насколько тепло Николай Михайлович о своих учителях отзывается, еще с ними перезванивается и докладывает о своих успехах. Точно так и я делюсь с теми коллегами моими старшими, которые меня учили уму разум. Вот. Но это люди, которые еще остались в живых, мы хотим их им отдать долг. Ведь они действительно сделали славу Херсонщины. Ведь это не анекдот о том, что в программе ⁇ Время ⁇ показывали в 90-м году, когда с транспарантами ходили в Ленинограде, ⁇ Хочу жить как в Херсоне ⁇ Это кадр имеется в виду основной информационной программы тогда страны. И мы этим должны гордиться. И вот сегодня мы хотим встретиться с этими людьми. Это и Андрей Николаевич Еренко, бывший первый секретарь обкома партии, который проработал около 18 лет в Херсонской области. Вторым секретарем обкома партии, первым секретарем обкома партии. Это и наш земляк Николай Петрович Белоблодский, который в 90-х годах был министром соцполитики в кабинете министров, потом был главой администрации президента у Леонида Даниловича Кучмы, А потом был послом Украины в России, это Юрий Петрович Багутский, который был министром культуры. Сейчас он первый заместитель министра культуры, это наши. Очень известные, на весь мир олимпийские чемпионы непревзойденные. Это Лариса Латынина и Валерий Борзов. Мы с ними тоже ведем э, переговоры о том, чтобы они все-таки нашли время в своем плотном графике побывать здесь. Это и известный писатель и сценарист Болгарин Игорь Яковлевич, вы тоже его, наверное, знаете. Ну, и много-много других людей которые действительно возрождали тогда в те времена славу Херсонщины. Ведь если сказать, знаете, вот... Тут у нас так быстро менялись губернаторы, да, Николай Михайлович 13 за эти 21 год независимости, а тогда за 47 лет, вот в 44 году обком партии появился, было всего 10 секретарей, и то в один момент было два первых секретаря, один сельского обкома, один промышленного, то есть так посчитать 9 человек это за 47 лет, в общем-то, люди могли показать себя, зарекомендовать. И действительно, мы вспоминаем их с большим уважением и Ивана Алексеевича Мозгового. в общем-то, Будем ждать жовтня и приезду таких великих гостей. А показать у нас есть уже что? Есть. Ну я не сумніваюся. Нещодавно користувачі інтернету е, мали можливість познайомитися із новою версією сайту е, Херсонської обласної державної адміністрації. Ми, до речі, також можемо показати, як тепер виглядає сайт обладміністрації, які нові можливості цей сайт дає користувачам інтернету. Ну, во первих дуже обширна інформація. На доступна інформація всіх районів. всех районных администраций, что ранее не было. Мало того, скоро будет уже версия и на английском языке. То есть я вам скажу, что мы получили такую серьезную оценку из администрации президента, и нам сказали, что вряд ли на Украине найдется сайт такой, который сегодня в Херсоне, даже в самых крупных городах. Я вам скажу, что это работа наших энтузиастов. Там задают, сколько заплатили, я вам прямо говорю, это сделали наши ребята. Выходя из потреб тех, да, кто да, информацией из этого сайта? Они молодые, они в этом больше разбираются, я честно говорю, я, в общем-то, курирую это управление, но здесь была их стопроцентная инициатива. Я мог только помочь нам где-то организационно, и все. Точно так же, як і Ніколай Михайлович. Он постоянно їх, давав задання. все. но это робота імена наш ну я думаю, що на цьому сайті була обов'язкова інформація і про те, як обласний центр відсвяткував свій черговий день народження, які подарунки Херсон отримав від обласної адміністрації цього року. Ви знаєте, мені даний вопрос задали перед праздничною сесією. городского совета, которое состоялось в пятницу, то на него ответил я так, что подарок горожанам – это есть наша совместная плодотворная работа обл. администрации всех ее управлений с городским советом и исполкомом, которая позволила за эти два года осуществить ряд серьезных проектов, и мы смогли отремонтировать коллектор, уже сегодня более чем на 70% обеспечить людей города Херсона круглосуточной поставкой воды, а до конца года мы эту программу проблему должны закрыть. Мы заложили мостовой переход. Мы наконец закончили онкологический диспансер. И сейчас, я думаю, все равно мы добьемся помощи для его вообще такого серьезного оснащения. Это будет один из передовых и самых современных центров юга Украины. Мы открываем центр сердца. Мы построили ряд объектов на территории города, которые вызывали где-то какой-то скептицизм, вот даже тот же проект «Фабрика». А ведь сегодня он, этот объект всегда полон людей. И мало того, когда мы закончим до конца года и вторую очередь, там будет работать столько же людей, сколько, было, сколько работало на этой третьей фабрике ХБК, когда она работала. А когда ее разграбили, все вырезали, завалили, вот появился этот проект, относились многие скептически. Сейчас, я думаю, мнение совершенно изменилось. Вот это подарки горожанам. Ну, я думаю, що Херсонці оцінили ці подарунки. Звичайно, що будуть чекати, що буде щось нове, і, зокрема, вони будуть з нетерпінням чекати реалізації тих проєктів, про які ми говорили сьогодні. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Я дякую глядачам, які ставили запитання. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із першим заступником голови обласної державної адміністрації, керівником апарату. У нас в студії був В'ячеслав Білий. Я дякую всім. и прощаюся до наступної зустрічі. За тиждень побачимося знову. Всего доброго.